Ну что же, давайте от Европарламента плавно перейдем к Украине. К Украине. Вернемся в родные пенаты. То есть вот то, чем был недоволен Европарламент, о том, что у нас коррупция, да, суды, есть такая вот информация, просочилась. Рубили они все, да. Мега супер. Коррупцию. Компания РосУкрЭнерго. Энерго этой компании вернут 12,1 миллиарда кубометров природного газа. Это сказал Верховный суд Украины. Да, это сказал Верховный суд Украины. Давайте и мне же... теперь становится ясно, зачем все-таки с предпринимателей забирать, с малого и среднего бизнеса собирать больше налогов, все-таки что-то надо раздать же Росукурнерго старые долги. Ну а у нас а, можно посмотреть а, видео по поводу реакции представителей Росугр Энерго и Нафтогаза. Давайте посмотрим, прокомментируем. Просто Курнер, мне задоволены решением суда? Так, задоволен. еще а бы. А нас, нас как-то не очень. Без Судя по... комментариев. По... Да, я, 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 я спать Не, ну, ну, было бы интересно сказать, вы, а вы довольны? И мы довольны. Гас, а, а а я, я на месте так и сказал, а мы да. И представляешь, что было с представителем Росукоэнерго? Слово той, що каже, як видовольний. Так, ну, ка давайте шо, ще заберемо. Ну, корені цієї ситуації були закладені ще в ті на пам'ятні часи, коли Юлія Володимирівна з Андрієм Портновим вирішили такі відібрати газ у Фірташа. Хача їх попереджали, що не можна цього робити, що право вимоги аж ніяк не до... не дорівнює право власності. І коли-небудь фірташ забере цей газ назад. І вже з відсотками. Але Юлії Володимирівні хотілося всього відразу, зараз і негайно. А про те, що буде через рік, вона не думала. Ось вам закономірний результат. А економічну складову, я думаю, ти нам зараз розкаже. Ну, на в тому, що газ фірташу все таки дадуть, немає ні у кого. Ну. Головна інтрига осталася в другому: Отдадуть по ціні? О, І казалось, ага. де фірташа угу. но, на насправді, так как віддавати нефтегаз. а я уверен, из бюджета украинского, а то есть за счет, за наш с вами счет налогоплательщиков, mm. то сразу становится интересная ситуация, за какую цену. То есть если раньше, э, во время кризиса, вы помните, это, это было, газ стоил 154 доллара с половиной, то сейчас э, газ стоит 252 доллара, и Фирташ на этом настаивает. А разница в немного ни мало 100 долларов за 1000 кубометров. Если взять, умножить на 12 миллиардов, то это получается миллиард 200 долларов, это где-то порядка 9,6 миллиардов, почти 10 миллиардов гривен за наш с вами счет, если перевести, перевести на каждого жителя Украины, mm. то это почти по 230 гривен с человека. новорожденных, пенсионеров, все мы должны Русаконерго отдать. Нет таких денег. Пытание в том, а чему саме мы маем платить эту сумму? Хай платят те, кто спровоцировал всю ситуацию. Хай розплачується Юлія Володимирівна та Андрій Портнов. Чому я маю платити 230 гривень? Я не розумію. Ні, так Юлія Володимирівна може прийти. і говорити, Вот мої 230 гривень. Ну за мужа. Давайте 460 Ну і ще ладно, тисячу дам. Знаєте, мені ще е, такое не теорія заговору, а главный. Найголовній... Получатель или тот, кто выиграл в этой ситуации, это Газпром, который Безумно. получил дважды. Мечты Первый бывают. раз еще тогда, когда Силия Владимировна договаривался об этом и подписал самый выгодный в истории Газпрома контракт на газ с Украиной. Так, теперь будет И теперь сейчас. Ой, и теперь сейчас. Понимаете, то есть Газпром получает дважды, но я уверен, что не так все просто в Украине. Слушайте, а давайте, давайте, давайте предложим, давайте предложим Газпрому новый лозунг. Не мечты сбываются, а Газпром получает дважды. Ну, отлично. отлично. Задумайтесь, руководители Газпрома. Ну что ж, дорогие друзья, следующая новость. Можно можно я ее анонсую? Пожалуйста. Идейный борец. За наповнення бюджету, за чужий рахунок, борець за видирання останнього шматка з рота у нещасних дрібних підприємців Михайло Бродський попалився на несплаті податків у бюджет. А я скажу, як это звучало, да? Вот новость сама. Діревообрабатуючий комбінат, а є у Бродського і такой. Черкаско, он в Черкасах знаходиться. Да, да. Черкаський діревообрабатуючий комбінат. с августа 2008 года не платил взносов в пенсионный фонд. И набежало их аж 2 миллиона 529 тысяч гривен. Серьезная сумма. Если порахувати, сколько единоналожников можно позбавить податку за всю сумму, боже. Но а, давайте Ой. послушаем, давайте посмотрим, прежде чем обсудим это все, давайте посмотрим, что же сказал сам Михаил Бродский по этому поводу. Знаєте, це бізнес-процеси на сьогоднішній день в Україні стільки підприємств, підприємств і підприємців збанкрутіли в зв'язку з ситуацією на ринку, що це не є щось нове. І поки це був бізнес-процес, їм займався мій син, я не займаюся, я тут працюю, я на це так звертав, не звертав увагу. Коли це стало політичним процесом, я сьогодні направив своїх юристів до фонду, поставив питання. перед сыном, и я думаю, еще завтра, мабуть, послезавтра, особисто сын сам выкупит эти борги у фонда и заплатит фонду всю недоимку. Не, ну давайте... Э, давайте. давайте. Я, я вот я договорю все-таки. Сыну года 4, да? Папа приходит, сына, пожалуйста, надо занести 2 миллиона, да, заплатить, да? Ты как, донесешь? ну ладно. Это сын. Да. Не, ну Для нас это копейки, зато от від нас чеплятся кляті блогеры и все инши. Але поздно, Моня, поздно. Теперь оправдываться поздно. Посмотри на звезды. Не, ну на самом деле все юристы знают и крупные. Теперь что это одна из основных схем, как? Уйти от налогов – это обанкротить самим же себя свое предприятие. Фик, эта схема, это, да, эта Правильно. схема пользуются вот многие мне. предприятия, Стоп. несмотря ну. на то, что есть статья э, в уголовном кодексе доведение а, до доведение да, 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 до банкротства. Так скажите да, опять не но. Я еще могу понять, если действительно трудно, если действительно простой предприниматель. Но если ты занимаешься политической деятельностью, если ты возглавляешь ведомство, которое должно бороться за предпринимателей. За предпринимателей. Если предприниматель. ты спиною урота стверджуешь, что все должны отрывать от себя остальные шматок и заплатить податки, и при этом ты настолько самонадеянный и самозакоханный, что ты забыл, что одно из твоих численных предприятий саме висит бюджету на сумму, ну... А я представляю эту ситуацию приблизительно так. Меня зовут Миша Бродский. Я председатель Держком предприемництва. Я хочу, чтобы налоги платили все. Но только не я. Потому что у меня есть комбинат. А он не платит взносы в пенсионный фонд. Я за два года задолжал пенсионерам 2,5 миллиона гривен. Как обидно, что эти подлые журналюги про это узнали. Какое свинство! Пообещать, что заплачу. Может, даже и вправду придется заплатить. Какая хадость, как же так? А так бы, наверное, не пришлось бы. А может, еще как-то обойдется. Ведь налоги должны платить все. Но только не я. Ну, на самом деле э, хочется пожалеть у Михаила Бродского, а, точнее, э, Непонятно, каким образом все-таки такой серьезный комбинат, довольно единственный в Украине в своем роде, все-таки оказался убыточным. То есть либо он злостный неплательщик, либо менеджер, менеджмент на этом предприятии. Ну да, просто менять. Я, Надо сыну позвонить, и Я, что, думаю, что? я думаю, что тут третий вариант. Это банальное ухиляние от сплаты податки под выглядом фиктивного банкротства.